У А меня дом есть где? документы в плане. Дом у меня вписан. У меня в плане паспорт воровали, да, я уезжала. Документы электронные. Электронный есть. Ну и все. Прокатит так. Да, все электронное, все прокатит. Страховка, права, все. Страховки нету, есть права, антикарта. А страховка в чем есть? Ну, страховка, штраф будет 800 рублей, все. А мне вот это вот А справляет. это ничего, главное живая. Главное, живая, да. Дедуля, блин.